Этноним «казак» безусловно тесно связан с историей тюркского казахлыка, что подтверждается не только семантическим значением этого слова, но и образом жизни древних кочевников. Такие обычаи, как многоженство, аменгерство и следование правилу жета-ата, создавали сложные социальные условия для молодых мужчин. Наличие в аулах свободных от семейных обязанностей джигитов нередко вызывало напряжение среди казаков-многоженцев. Однако существовал обычай, который позволял решать эту проблему мирным способом. Старшие братья покидали аул. По традиции, право остаться с родителями принадлежало только младшему сыну, кенже. Это правило закреплено формулой «кенже бала, кара шанграх и еси», что означает «младший сын, владелец отцовского дома». После смерти отца право на дом и юрту Карашанграк переходило к кенже. Подобное наследование наблюдалось и в каганате Шингисхана. Его младший сын Төле унаследовал коренной улус после смерти великого кагана. Каждый год сотни тысяч мужчин оказывались лишними в степи. Эти молодые люди часто покидали аулы и эмигрировали в регионы, где проживали оседлые народы, окружавшие степь. Такое перемещение происходило естественным образом. Городские рынки в приграничных территориях служили местом рекрутинга для этих джигитов. Родители отправляли своих сыновей в путь с минимальным запасом провизии, но с лошадью. Молодые мужчины нанимались в качестве воинов или формировали боевые отряды для участия в сражениях не только ради добычи, но и для захвата будущих жен. Геродот в своей истории рассказывал легенду о происхождении скифов от младшего сына Геракла и женщины-змеи. Согласно этой легенде, Геракл оставил своему младшему сыну свой лук и пояс с золотой чашей, прикрепленной к застежке. В память об этом скифы носили на поясах чаши. Здесь также подчеркивается роль кенже, старшие братья покидают дом. Историки также описывают поклонение скифов огромному котлу. Один из царей скифов по имени Ариант однажды решил узнать точное число своего народа. Он приказал каждому скифу принести наконечник стрелы. Собранные наконечники он переплавил в медный котел, который затем установил как памятник в Эксемпее. Котел, или кхазан, играл важнейшую роль в культуре кочевников. С древними святилищами и их важнейшим атрибутом, металлическим казаном, священным сосудом для жертвоприношений, были тесно связаны племенные инициации, то есть возрастные обряды. С малых лет детей готовили к взрослой жизни, девочек учили вести домашнее хозяйство, быть женами и матерями, а мальчиков – жизни охотника и воина. Юношей отделяли от семьи на несколько лет, приучая их к ритуально-магическим, племенным, военным и иным правилам. Такая подготовка часто включала походную жизнь вдали от поселений или приграничную военную службу, что делало молодых людей превосходными воинами. Проходивших такие обряды называли казаками. Кочевое скотоводство, будучи основой экономики степняков, позволяло иметь больше свободных от повседневного труда мужчин. Это создавало возможность для формирования регулярной, специфически организованной армии, которая многократно доказывала свое преимущество перед военными традициями оседлых народов. Среди таких особенностей выделялись десятичная система деления армии, высокая мобильность конницы и применение охотничьих навыков. С древнейших времен в Центральной Азии бытовало поклонение чаше. В погребениях кыпшаков археологи обнаруживали чаши, казаны и кувшины. На одном из найденных сосудов была тюркская надпись, означающая «могучий» и «хозяин-владелец». Не случайно одно из самоназваний тюрков звучало как «куман», что переводится как «сосуд для воды». Особенно интересно, что казан был не только бытовым предметом, но и внешним символом власти. Чем больше был казан, тем больше и власть его владельца. Предводитель племени должен был обладать огромной физической силой, чтобы поднять свой казан. В русских летописях есть упоминание о половецком хане Кончаке, которого восхваляли за то, что он мог перенести котел через реку Сулу на своих плечах. Это подчеркивало его силу и статус. Сіз кейбір адамдардың Гарвардтар мен Оксфордтарды бітірмесе де, кәсіпте алғырлық танытып, табысқа тез жетіп жататынын байқайсыз ба? Олар нәтижелі, көреген, кемеңгер, батыл, жеңімпаз, олжалы. Неге олай? Бір супер қабілеттері бар ма екен деп ойлап қаласыз кейде. Бұл супер қабілеттер дұрыс кітаптарды оқып, үздіксіз өзін-өзі дамытудың нәтижесі.
Мен өзімнің Patreon арнамда әлемнің ең танымал бестселлер атанған өзекті кітаптарын қазақшаға аударып, видео форматында ұсынамын. Видеороликтер үнемі толықтырылып отырады. Бұл арна сіздің өркендеу жолыңыздағы ең сенімді құралыңыз болуы мүмкін. Жазылым ақысы айына бар болғаны $1. Мұндай төмен баға мектеп оқушыларына да қолжетімді болуы үшін қойылған. Мол қазынасы бар сандық қолыма тегін түсті деп есептеңіз. Сілтеме төменде көрсетілген. Кіріп жазылыңыз. Жеңіске апарар бірінші қадамыңызды қазір жасаңыз. Сила священного сосуда, по поверью, заключалась в его названии. Это объясняет, почему название этой посуды стало распространенным именем у тюрков, а также географическим наименованием, как, например, город Казань. У казаков магический атрибут, огромный тай-казан, до сих пор хранится в мавзолее Ходжа Ахмеда Яссауи в Туркестане. Древнетюркский вариант этого слова «казган» имеет и другое значение – добывать, приобретать. Это значение сохранилось в татарском, башкирском и ногайском языках, где казан также ассоциируется с посудой для приготовления пищи и жертвоприношений. Таким образом, казан – это не только утилитарный предмет, но и символ добычи и ритуала. От глагола «казган» произошло слово «казгак», которое стало исходной формой слова «казак». Это слово встречается в древнетюркской рунической письменности, например, в надписи на памятнике Е3, найденном в Турано-Уюкской котловине около города Туран на Алтае. Эта находка датируется 7-8 веками. Памятник Е3 был обнаружен в 1887 году и в 1943 году был перенесен в Тувинский музей. Его размеры впечатляют. Высота 2 метра 82 сантиметра, длина 19 сантиметров, ширина 41 сантиметр. На памятнике зафиксирована следующая надпись. Первоначальный перевод, предложенный Алтаем Сарсеновичем Аманжоловым, звучал так. «Моему божественному племенному союзу мое приобретение, мой сын Энуз, мой сын и 6000 моих лошадей». Позднее Аманжолов уточнил, что слово «казгак» образовано от глагола «казган» – «добывать», «приобретать» с помощью суффикса «к». Это слово означает «добытчик», «тот, кто добывает» или «добыча». Таким образом, термин тесно связан с социально-военной ролью казаков в древнетюркском обществе. Слово «казгак» из надписи имеет скорее функциональное, чем этническое значение. Оно употребляется как притяжательная форма к слову «оглым» – «мальчик», «сын», «наследник», «воин». Сочетание «казгаком оглым» можно перевести как «мои сыновья-добытчики» или «воины-казака». Это подчеркивает, что термин «казак» бытовал уже в VII-VIII веках, обозначая воинов или представителей личной гвардии, которые являлись легкой конницей в тюркских войсках. Как возможная древнетюркская форма этнонима «казак», это слово в свое время привлекло внимание таких ученых, как Алькей Маргулан, Вениамин Юдин, Нагмет Манжан и других. Галина Федоровна Благова в своей статье «Исторические взаимоотношения слов «казак» и «казах», опубликованной в книге «Этнонимы в Москве» в 1970 году, также обратила внимание на это слово. Однако неверные переводы, предложенные Василием Радловым, который трактовал это как «мои приобретенные сыновья», и Сергеем Малым, интерпретировавшим это как «мои дочери», не позволили этой точке зрения получить развитие. Лишь точный перевод, выполненный Алтаем Сарсеновичем Аманжоловым, дал возможность переосмыслить этот термин. Он отметил, что в этнониме «казак» с позиции современного казахского языка не проявляется очевидное семантическое ядро. Стоит также упомянуть, что слово «казгак» зафиксировано еще в одной рунической надписи, а также упоминается в староказахской легенде о родоначальнике казаков по имени Казгак, приведенной в труде Отебойдах Телеукабылылы Шипагерлик Баян, изданном в Алматы в 1996 году. Даже спустя века магическая сила этого слова сохранилась в первоначальном значении казаков, как добытчиков. В приграничной зоне казаки исполняли роль разведчиков и воинов. Как говорится в сокровенном сказании, «Отроки наши за степью глядят». В молодости казаковали такие известные исторические личности, как Бабур, эмир Тимур и другие. Подтверждением этого служит одно из ранних упоминаний слова «казак»
в тюркско-арабском словаре, составленном в 1245 году, где оно трактуется как «бродяга, скиталец, неженатый». Эта трактовка близка к объяснению русских востоковедов, которые интерпретировали это слово как «удалец», «вольный», «разбойник», «бродяга». По другой версии, древнее тюркское значение слова «казак» – отделившийся, отложившийся от своего рода. Очень удачным переводом этого термина русскими летописцами стало слово «половец», происходящее от польского «полов» – «добыча», болгарского «лов» – «добыча» и русского «ловец», то есть «добытчик». Именно так западные кыпчаки именовались в летописях. Таким образом, в те далекие времена казаком становились, делались. В восточных источниках для обозначения образа жизни казака была образована существительное «казаклык», что можно перевести как «казакование» или «казачество». Понятие «во времена казачества» или «когда казаковал» передавалось соответственно как «казаклыхда» или «казаклыхларда», а слово «казахламак» обозначало «вольничать». Казак не всегда проводил свое казаклык в одиночестве. Человек, который решал разделить с вольным казаком его непредсказуемую судьбу, становился ему казахдашем. Это слово, образованное по аналогии с другими тюркскими терминами, такими как юлдаш-спутник, аркадаш – товарищ, аулдаш – земляк, ватандаш – соотечественник, упоминается в сочинении Ал-Хаджа Абд-аль-Гафара Кереми «Умдат» ат-Таварих. Сергей Григорьевич Кляшторный в своей книге «Летопись 3 тысячелетий» отмечал: «Казак не всегда проводил свое казакование в полном одиночестве. Человек, пожелавший разделить с вольным казаком его непредсказуемую судьбу, становился ему казак-дашем». Он также добавлял: «Любопытное слово, но я не знаю, как толково перевести его на русский язык». Кляшторный уточнял, что слово «казак-даш» образовано по известному тюркскому образцу. Юлдаш означает «спутник», аркадаш – «товарищ», аулдаш – «земляк», а ватандаш – «соотечественник». Загадка, связанная с этим термином, раскрывается через исследования, описанные в древней поэме «Шахнаме», где фигурирует слово «казак» как символ отделения, вольности и добычи. Переломным моментом в развитии тюркского казачества стал XIII век, когда Чингисхан создал свой каганат по древнетюркскому образцу. Образованный Улус-хан назвал по-тюркски «Монгол», что переводится как «армия из тысяч». Эта тысячная организация стала военно-административной основой всей его империи. Для ее успешного функционирования требовалась четкая структура населения, что и было обеспечено благодаря мудрости великого хана. В 1206 году Чингисхан создал 95 мынкол, 95 административных единиц, каждая из которых могла выставлять и снабжать всем необходимым по 1000 воинов. Полководческий гений Чингисхана заложил основу будущей регулярной армии, в частности русской, где большую роль впоследствии играла казаклык. Тюркские казахтар составляли легковооруженные передовые войска Чингисхана. Их участие в завоеваниях сделало популярными не только имя казахтар, но и их социальное сословие. Уже в XV веке появляются русские и украинские казаки, которые переняли не только название, но и образ жизни своих предшественников. Тюркские казахтар были их прямыми и кровными предками. Русские летописи сохранили множество тюркских имен атаманов русских казаков. Немецкий историк Гюнтер Штёкль писал: «Первые русские казаки были крестившимися и обрусевшими татарскими казаками, так как до конца XV века все казаки, которые жили как в степях, так и в славянских землях, могли быть только татарами. Татарские казаки оказали решающее влияние на формирование русского казачества на границах русских земель. Это влияние проявлялось во всем: в образе жизни, в военных действиях, в способах борьбы за существование в условиях степи, а также распространялось на духовную жизнь и внешний облик русских казаков. Это подтверждается и военной, и бытовой лексикой русского казачества, имеющей тюркские корни: атаман, ертаул, есаул, караул, куренька, шабля, нагайка и другие. Русские казаки сохранили связь со своим именем, определяя себя как вольных казаков. Мать и старшая жена Чингисхана принадлежали к племени Конграт, которое сегодня является многочисленным рул в составе современных казаков. В ангератской народной песне встречается выражение «хасак терген», что можно перевести как «арба казака».
В одноколку казачью верблюд вороной запряжен, и рысью пустим его. Этот отрывок сохранился в Юаньчао Биши, датированным 1240 годом, переведенный как «сокровенное сказание». Добавим, что название «казак» распространилось с завоеваниями потрясателя Вселенной на обширной территории. В середине 15 века в узбекском Улусе назрел конфликт между чингизидами Абулхаир-ханом и султанами Жанибеком и Кереем. Это столкновение, как и многие ранее, имело не только политический, но и социальный характер. Абулхаир-хан нашел поддержку среди военной знати, известной как узбеки. Юзбек – тюркское слово, означающее «господин» или «сотник». Однако большинство кочевников, называемых казаками, встали на сторону Жанибека и Керея. Так возникли новые имена двух тюркских народов, чье развитие было связано с тысячной системой управления. Словом «казак» стали называть кочевников, отколовшихся от узбекского улуса Абулхаир-хана. В середине 15 века они покинули Улус во главе с потомками Урус-хана, султанами Кереем и Жанибеком. У основателей Казак-Орда были масштабные планы, и постепенно термин «казак», который изначально носил социальный характер, стал политическим обозначением подданных нового ханства. Со временем, когда к ханству присоединились племена, ранее подчинявшиеся Абулхаир-хану, это слово обрело этническое значение. Многие тюркские этнонимы основаны на военно-сословных названиях. В период распада империи происходили изменения в системе государственного управления. В узбекском улусе основной ячейкой стал Юз, сотня, откуда произошло название улуса Юз-Орда или Юзбек. В Казак-Орда аналогичной региональной единицей стал Жюс. Хотя слово «казак» было известно с древности на обширной территории, простиравшейся от Великой Китайской стены до египетских пирамид, его первоначальная известность и значимость связана с территориями современного Казахстана. Одно из загадочных свидетельств этого упоминалось в поэме Фирдуси «Шахнаме», созданной в X-XI веках. В ней рассказывалось о Казах-хане и народе казак, известном своими военными походами и разбоями. Об этом упоминали такие исследователи, как Алексей Левшин, Арминий Вамбери и Василий Радлов. Позднейшие авторы также неизменно отмечали воинственность и отвагу тюркских казаков. В 2015 году появилась новость, вызвавшая значительный интерес в научных кругах. Ученые из Алматы сделали открытие, которое может изменить устоявшиеся представления о времени появления этнонима «казак». Востоковед-иронист Халия Камбарбекова сообщила, что во время своей поездки в Тегеран ей удалось обнаружить уникальную рукопись, условно названную «Тарихи Монгол». В этом источнике исследовательница нашла упоминание этнонима «казак». Она отметила: в рукописи четко указано, что именно казахские племена, такие как Канлы и Кыпшак, периодически атаковали город Баласагун. Это позволяет отнести появление этнонима не к XIV веку, как считалось ранее, а к X веку. Институт тюркского казачества начал формироваться на основе древних религиозных обрядов и, по мнению Чокана Валиханова, сопоставим с европейским рыцарством. Казаками, как отмечают многие авторы, называли у тюрков низший разряд конного войска, наиболее легко вооруженный. Дореволюционный военный историк Михаил Иванин подчеркивал, что киргизы, то есть современные казаки, без сомнения составляли легкие войска, казаков в армии Шингисхана. Термин «казак» изначально имел значение «добыча» или «добытчик», что указывало на передовую роль легкой конницы, выполнявшей авангардные задачи. Из казаков формировались ертаулы, передовые отряды или разъезды, отправляемые для угона скота, добычи или грабежа. Иоганн Георг в своих трудах упоминает, что из наемных казаков формировалась личная гвардия представителей ханской власти. Передовые отряды легкой конницы выполняли не только военные, но и хозяйственные функции, такие как поиск пастбищ, водопоев или добыча диких животных. Казаки, благодаря своей мобильности и приспособленности к походной жизни вдали от поселений, стали символом свободного степного духа. Именно этот образ жизни и отразился в термине «казахлык», который в восточных источниках обозначал как казачество, так и сам процесс казаковать. Со временем казаки усилились как сословие и стали решающим фактором в объединении тюркских племен.
Их образ жизни, обычаи и язык начали перенимать представители разных племен и социальных групп. Так, через институт казачества стало формироваться этническое ядро, которое сыграло ключевую роль в становлении казахского народа. Весь парадокс слова «казак» заключается в том, что название сословия и имя народа сосуществовали в течение веков, и первые казаки появились задолго до образования казак-орда. Однако с утратой воинственности казаки стали забывать истинное и сокровенное значение своего имени. Со временем они начали связывать его с синтаксически неверным словосочетанием «казак», что переводилось как «лебедь». Еще некоторое время дух казаков-добытчиков, которые длинным копьем и острой саблей добывали славу великих воинов, жил в душах казаков. Еще некоторое время имя Шингисхана и его потомков оставалось символом силы и величия степи, но уже в XIX веке с этим духом было покончено. И осталось потомкам степных кентавров лишь гордое имя, смысл которого казаки уже не помнили. Они утратили саму ауру, душу этого слова. Так возникли наивно-поэтические, щемяще грустные народные легенды о происхождении казаков от белой гусыни. Белая птица, некогда появившаяся из белого платка Великой Матери, продолжала сопровождать степняка, крича ему: «Вспомни, чей ты, как твое имя, вспомни имя свое».